Привет, ребята! Вы на канале Катюша Шоу. Ребята, мы сегодня будем купать нашу собаку. Привет, ребята! Так, а где же наша Катюша? Где же Катюша сама делась у нас? Вот, две Катюши. Катюшка, Залезли в бассейн без воды. Сейчас девчонки будут набирать водичку в бассейн и будут купаться. Ну что, а мы пошли купать собаку нашу такую классную. Нажимайте, подписывайтесь на наш канал Катюша Шоу. Ну что, Дик, начнем купаться? Так, смотрите, как мы его будем купать? Конечно, бассейна у нас нету для собаки, поэтому мы набрали вот ведро тепленькой водички. Не холодная, водичка теплая. И сейчас будем купать. С вода, с лебедя вода, с рогожего дикушки вся худорба. Скатися, свалися. Посмотрите на эти глаза. О боже, что со мной делают? Прям Дик в салоне красоты. И купают, и шерсть сразу вычесывают. Налили шампунь в такой ковшик. Если меркнет свет в окошке, на душе скребутся кошки. Кто сумеет вам помочь? Кто прогонит кошек прочь? Это знает всякий, это не слова. Преданней собаки нету существа. Преданней собаки, ласковей собаки, веселей собаки нету существа. Если кто-нибудь решится На хозяев покуситься, кто сумеет рядом встать и нахала Смотрите, покусать. какой виноградик будет, когда поспеет, вкусный. Теперь обрабатываем чистым ушки Дику, чтобы были чистенькие. Они у него. Ой, это что за красивая девочка такая пришла в таком красивом купальнике. Ну, ребята, мы покупали нашего Дика, он у нас чистый, такой весь красивый, пушистый, да, Дик? Жарко, жарко. Ребята, подписывайтесь на наш канал Катюша Шоу. До новых встреч! Наш канал Катюша Шоу. Лайк, лайк, лайк. Да, ребята, подписывайтесь обязательно на наш канал Катюша Шоу. Солнце будто невзначай, ложками, лучами, лужи выпила, как чай. Девчонки, посмотрели все наверх, помахали руками. С нами.